Олег, що цікавіше і легше, подивитися якусь телепередачу чи книгу почитати? Ну, хоча я люблю більше книги, але останнім часом телебачення в моєму житті займає більше часу. От це хороша тема для передач. Ну, саме про це ми сьогодні поговоримо. Давай. Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі. На програмі є проблема. І з вами знову ведучий Олег Алексєєв. та Артем Щербанюк. В Нашій передачі ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які у нас виникають як у людей, як у суспільства, і намагаємося їх розглянути незалежно від нашої політичної, національної чи навіть релігійної приналежності, але через духовну призму. І саме сьогодні наша передача буде дуже цікавою, тому що новина, яку я зараз вам прочитаю, вона в принципі все і відкриє. Отже, увага! Національна рада з питань телебачення і радіомовлення проголосовала за видачу ліцензії на супутникове мовлення релігійному телеканалу «Надія». Таке рішення регулятор прийняв на засіданні 14 серпня. Повідомляє телекритика. За словами члена нацради Лариси Мудрак, канал матиме просвітницьке спрямування. Отже, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Ну і поговоримо ми в розрізі такої думки. Загалом сьогодні телебачення захоплює увагу людей їхній час, і дуже часто говорять, що телебачення це вбиття часу, і за виразом, як один сказав гуморист. Люди дивляться телебачення, щоб отримати чергову порцію теленаркотика та відключитися від реальності. Давайте поговоримо про те, яке відношення має телебачення до християнства. Ну а гостем сьогодні у нас буде дуже цікава людина і спеціаліст в даній області, тому що протягом останніх 18 років він займається і працює на телебаченні. Спочатку в якості телеведучого, а зараз вже є директором телеканалу Надіжда. Отже, запрошуємо. Запрошуємо Даніла Даніловича Ребант. Вітаю. Добрий день. Вітаю. Даніл Данілович, думаю, не буде проблеми. Будемо говорити українською. Попробуй. ви нас чудово розумієте, так? Поки да. Добре, якщо щось не буде, ви точні. Даніл Данілович, відразу запитання по новині. От Ви чули, про що ми говорили. Ми за вас дуже раді і хочемо знати от ваші думки з цього приводу. Прокоментуйте. Я действительно очень рад этому сообщению, поскольку это очень долгожданное э, решение, которого мы ожидали последние, наверное, больше полгода, когда время от времени откладывался ну, окончательный вариант принятия. И э, это событие эпохальное, поскольку на постсоветском пространстве в странах СНГ, как мы говорим, это впервые э, Церковь Адвентистов Седьмого дня получает право выйти с открытым религиозным контентом на uh, телеэфир. Uh -huh. а, Такое запытанечка додатковая, але мы знаем, что это была не первая попытка. То есть, почему так склавился, какие были нюансы, Можете объяснить Я, насколько мне известно, это вопрос в том был, что uh, те, кто давали лицензию, а это очень представительное собрание, я считаю, это очень высокого уровня комитет. Поскольку это Государственный комитет радио и телевещания Украины, где часть половина представителей является от президентского состава, и половина представителей от Государственной Думы, как бы сказали в России, или Верховной Рады, mm -hmm. и поэтому люди изучали, с чем пришли люди которые в контенте что-то предлагают духовное, религиозное. Не будет ли это уводить людей в какие-то секты, в какие-то дебри, от которых потом всем будет плохо. И я считаю, что это очень оправдано, и государственные мужи, и э, женщины, которые там участвовали, э, трезво подошли к этому. Наверное, на их месте я тоже не дал бы с первого раза лицензию вот так новым посетителям, которые говорят, мы хотим делать вот такую программу, вот у нас такой канал. А кто вы есть? Где вы были? Мы вас вчера не видели. Что вы можете представить? И когда я понимаю так, что внимательно изучив все то, что выставлено на сайте, а там очень хорошо телеканал «Надея» представлен. Программы, которые уже делаются в течение последних трех лет, они достаточно обширно и красиво представлены там. И естественно, что все члены этого высокого комитета внимательно и детально изучили. И я рад, что это было не с первого раза, но это свершилось. Лицензия в руках у нового Сейчас можем сказать, вторично родившегося, потому что первое рождение mm -hmm. это когда основали три года назад, в августе 2008 года. А теперь это уже официальное рождение, теперь уже свидетельство о рождении на руках. Насколько мне известно, взяли лицензию, получение лицензии, телеканал «Надия», протестантский телеканал, представляет церковь 27 дня представляет духовную духовную складову. Это наразі единственный телеканал протестантский, который на территории Бушу Радянского Союза имеет лицензию на вещание. Нет, есть, есть телеканалы, которые вещают на территории бывшего Союза. Это CNL с центром угу. в Алмате, да, весьма известный, и телеканал TBN. Телеканал добрых новостей, так его по-русски, хотя в западном исполнении он несколько другое значение имеет. На этих телеканалах мы представляли свои программы, мы предлагали им, они вещали. И на cNl и на ТБН, продолжает по сей день вещать. То есть мы какое-то сотрудничество имели на вот первых порах. Ну, а теперь есть лучшие возможности. Я считаю, что это лучшая возможность. Студии от протилыбачения загалом галом. Почнем с этого. Тому що це частина зараз телебачення стала. Ем, каже так: книгодрукування посадило нас за книги, а телебачення від книг нас відірвало. От загалом, що ви скажете про телебачення? Наскільки телебачення загалом е, сприяє розвитку людини, розвитку особистості? Чи, навпаки, можливо, воно його тормозить, і, можливо, навіть людина в якійсь мірі деградувати може, якщо постійно вона підключена до телебачення? Скажу так: от має от. Чисто мое личное видение, вот на некоторых даже эпизодах взаимоотношений двух братских народов, российского и украинского, телевидение ⁇ это инструмент, к сожалению, этот инструмент, который может благотворно или хорошо влиять, позитивно на сознание человеческого общества наших, наших вот двух стран иногда используется, знаете, для того, чтобы чьи-то интересы отстаивать. И э, часто бываю в России, часто бываю в Украине, я как раз могу немножко э, больше шире смотреть. Mm -hmm. Я чувствую, когда э, приезжаю в Россию, те, кто, мои друзья, хорошие друзья, э, которые, в общем-то, далеко от политики, но мыслят... Так как мыслит телевидение. Угу, как скажем, скажем, вот пример с газом уж очень-очень такой угу. распространенный газ. Мои родственники спрашивают: ну как, вы там совсем замерзли? Вот что там с газом у вас? Вы хоть это самое, может быть, какой-то вот купите электроотопитель, вы же там. Я говорю, о чем вы говорите? Я вот вчера с Киева, я... у меня в квартире жарко, газ работает, все нормально. Да, об этом говорят. То есть некоторые проблемы и их э, для населения представляют такими глобальными, что люди начинают думать, что там либо все хорошо, либо так плохо, что жить mm -hmm. уже дальше mm -hmm. нельзя. Ну, то есть телебачение формует суспильную думку. Да, совершенно верно. И кто-то как бы соболезнует, а кто-то как бы злорадствует, и кто-то говорит, да вот вы не так поступаете, надо вот так, надо... То есть э -э этим самым, как бы, э знаете, не напрямую, а вот из-под так вот, знаете, незаметно формирует сознание человека. И я считаю, что здесь великая ответственность. На мой взгляд, свобода слова, которая дарована Конституцией как в России, так mm -hmm. и в Украине, это не просто свобода говорить что угодно и как угодно. На мой взгляд, свобода слова ⁇ это прежде всего ответственность, которую берут на себя люди. Я думаю, что вы, как ведущие программы, Каждым словом своим, с которым вы выходите в эфир, берете на себя ответственность, как это слово повлияет на сознание. Это улучшит климат, скажем, в семье, mm -hmm. на работе. Это взаимоотношения между супругами. Оно улучшит, оно создаст этот уют в доме. Либо это будет напротив, знаете, создавать дискомфорт да. и создавать напряжение. И завтра люди, послушав программу, говорят, надо бунтовать, надо выходить на улицу, надо вот там, дало это правительство, давай другое. Мне кажется, чаще всего бунт или, или, или непонимание, оно начинается в нашем сознании. И не от того, что нам действительно плохо, не от того, что мы действительно нищие или бедные, или, наоборот, богатые, а от того, что что-то в нашей душе не достает. И в этом, в этом смысле я считаю, что как раз создание христианского телевидения – это альтернатива тому, что предлагает светское. Мы не заменим светское, мы не сможем быть более зрелищными, чем ну, мы светское просто телевидение. Поговорим. Хорошо. Я бы хотел задать такое запитание. Дивите, вы сказали, что Телеканал Надія ось уже три роки ну, займається виробництвом власної продукції, транслює програми свої, е, дає їх іншим телеканалам для показу. Мене цікавить таке питання. Дивіться, якщо телеканал існує три роки, а зараз тільки отримав ліцензію, які переваги він буде мати у порівнянні з тим часом, коли ліцензії в телеканалу відповідно не було. Ну, во-первых, когда нет лицензии, то ты не можешь ну, официально представлять, скажем, в кабельных сетях ты не имеешь возможности выйти на спутниковое телевидение. Это естественно, что мы только мож могли работать, предлагая тем телеканалам, телекомпаниям, э с сетям, кабельным сетям, э тем, у кого эта лицензия уже была. У нас ее не было. И поэтому мы только приходим, вот мы произвели продукт, вы хотели бы, и тогда, если соглашается, или покупает, или наоборот, мы платим за этот продукт, который чтобы на правах рекламы, и многие телеканалы именно так хотели бы сотрудничать, на правах рекламы что угодно покажем. А если не на правах рекламы, а у вас просто социальный какой-то проект или духовный проект, это нам, нам это невыгодно. А теперь э, мы имеем право формировать свой собственный э, выход в эфир тех, тем. І вони обозначені, і в ліцензії це прописано, сколько буде новостных, сколько детских програм, сколько музикальних, аналітичні, а где буде чисто духовне, це буде проповідь, це будуть духовні програми. А от таке ще питання. Знаєте, як колись казали релігія опіум для народу, і хтось сказав, що сьогодні цей вплив перебрало на себе телебачення, подаючи таку цю атмосферу, яку людину. Занурюється, відключається. Взагалі, телебачення воно е, може бути корисним. Якщо от врахувати такий момент, ще одна така цікава цитата, я його знайшов. Е, Мораль без розваг це пропаганда, а розваги без моралі це телебачення. Ну, є е, е, хороші програми на телевідінні, але я дійсно озабочений станом, сегодняшнего телевидения. Я не имею в виду российское, украинское, во всем мире. То, с чем мы столкнулись сегодня, что вдруг там в Норвегии, вдруг в Соединенных Штатах, вдруг где там в Англии, Австрии, какие-то молодые люди просто ни с того ни с сего берут оружие и убивают десятки людей, Откуда это? Под вплывом чего? Откуда это? И я считаю, что в этом есть одна из причин есть и телевидение, поскольку именно там мы видим эти э, картины, именно там мы видим эти боевики, там мы видим погони, там мы видим кровь, там мы видим насилие, там мы видим безнравственность. Угу. И чем безнравственней, тем зрелищней. И к сожалению, хорошие шоу, хорошие телевизионные шоу, казалось бы, вначале с таким интеллектуальным от, оттенком, все более и более становятся зрелищными. Потому что они э, позволяют себе безнравственные высказывания, открытое э, высмеивание порой ценностей семьи, детей. Я считаю, что вот вот этого как раз следовало бы избегать. Вот это как раз тот опиум, я согласен, это тот опиум, который потом э, негативно влияет на воспитание молодого человека, детей наших. И я считаю, что социологи очень четко определяют границы, сколько вообще позволительно, скажем, в детском возрасте смотреть, там, если не ошибаюсь, 14 минут для детей mm -hmm. младшего и дошкольного возраста. После этого наступает необратимый процесс в их сознании, который идет на разрушение. Пожалуйста, еще, если можем добавить сюда компьютерные игры и стрелялки всякие, да, это воспитывает человека. Это виртуальный мир, оправдываются производители. Это же игра всего лишь. Но игра, которая откладывает отпечаток и на сознание нашем, и на подсознание. Мы говорили про то, те, что телебачение, оно формует думку. Дивіться, якщо світське телебачення може формувати негативну якусь думку або ну, відсутність моральних цінностей, скажімо, то, ну, чи не може бути так, що церква створила свій телеканал відповідно для того, щоб людей ну, в якійсь мірі чи агітувати чи пропагувати свої якісь доктринальні. Е скажи скажем, нюансы, погляды свои. Я вот... как позиционируется, соответственно. Я, я, я бы хотел, я бы хотел вот еще раз повторить то, что уже сказал, что в понимании моем и в понимании нашей церкви именно это прописано э, в нашей доктрине, что свобода слова – это прежде всего ответственность за то, что мы говорим и что мы предлагаем. Церковь 7 Седьмого дня никогда не проявляла агрессивности или проявляла, не выступала с призывами к насилию, к, я бы сказал, противодействию существующему государственному строю. Она учила всегда своих граждан послушания верности, преданности родине и любви к родине. Это это вот одна сторона. Вторая сторона ценности, которые предлагает Святое Евангелие. Но больших или лучших я не вижу в свете, я не вижу в мире другого, что можно было предложить, чтобы на самом деле сработало и принесло людям счастье в семью, в личной жизни, детям и взрослым. А вы уже какие-то позитивные отзывы с такими? Вы знаете, в практике моей работы было немало случаев, когда мы получали письма от людей, как наши, и я работал и раньше, и радио и в какой-то мере, радиопрограммы и телевизионные программы э, в буквальном смысле спасали людскую жизнь. Я помню, несколько лет назад моя супруга, она тоже работала на радиотелецентре «Голос надежды» в России, и она отвечала за письма, особенно те письма, которые личностного характера. И одно из писем, оно как в памяти, наверное останется на всю жизнь. Молодая девушка лет 17 написала письмо с такого содержания, что А можно я буду называть вас мамой? ⁇ это, это действительно шокировало нас, и я вник в эту историю. Оказалось, что девушка была на грани самоубийства. Uh -huh. И она услышала нашу программу. И в этой программе она как почувствовала, что, вот, может быть, еще не сегодня, а затем получила письмо от нас. И это настолько, настолько ее остановило в ее отчаянии, она, она не находила смысла в жизни. У нее была проблема с отчимом, у нее была проблема была в доме, в школе. Молодая девчонка, 17 лет, и вот как бы родившись снова, она человеку или или нам, как э, э, родителей, центру э, пишет слова благодарности, что мы помогли увидеть и смысл жизни. И это, это только вот одно, что в памяти о а таких случаях действительно десятки и сотни, когда люди находят в Слове Божьем в Евангелии, которое мы прежде всего. Вот основа все-таки мы преподаем христианские ценности, ценности семьи, ценности общения в обществе, да, между, скажем, подчиненными и начальниками или руководителем. И все это на именно библейской основе. И когда мы так строим, то другое общество строится, другие вот. отношения. от це дуже добре. Я можу сказати, слава Богу, що спасли життя людини, так в цьому сенсі. От в якійсь мірі навіть випередило моє запитання взагалі християнство, так це релігія Біблії, релігія молитви, релігія поширення Євангелія, релігія благодіяльності, і з іншої сторони ми бачимо телебачення сьогоднішнє, про яке ми вже досить сказали: воно політизоване, воно комерціалізоване, пропагується аморальність. Ніби яке відношення е, має християнство до телебачення от в такому вигляді, чи є сенс занурюватися в цей світ, і чи може християнське телебачення конкурувати з, я би так сказав, от з, е, з монстрами розважаль... розважальності, які сьогодні існують в телебаченні? Чи зможе воно знайти свого глядача? Ви знаєте, я, я насчет конкуренції насчет того, щоб. Догоним, перегоним. Это, это, это не наш профиль, mm -hmm. это не наша цель, это абсолютно не наша цель. У нас нет ни тех средств, у нас нет э, тех возможностей вливания политических партий или государственных э, инвес, э, инвестирований. У нас этого нет. У нас есть э, у нас есть весть. Я считаю в этом отношении мы действительно можем предложить то, что не предлагают другие. Не потому, что мы умнее других, или вот мы, мы вот какие-то там, знаете, особо выдающиеся, нет. Но та весть, которая в Евангелии, я снова обращаю внимание на то, что божественное слово, Библия, Святой Евангелие, это та весть, которую не может заменить ни одна самая прекрасная человеческая декларация. И когда мы сами ее любим, и она повлияла на нашу жизнь. Когда мы встречаемся с людьми, на кого это подействовало. А я, знаете, за эти годы работы в телевидении действительно встречаю ну, десятки, сотни людей, которые подходят ко мне и говорят, что наше первое знакомство, вообще с верой, uh -huh. с молитвой. Оно состоялось через те программы, которые мы смогли посмотреть именно на вашем канале. И они э, перечисляют, и я некоторые забыл, они перечисляют, а вот в той-то программе вы сказали то-то и то-то. Я удивляюсь, так где же я это сказал, и потом понимаю, что этот человек может быть, даже в некотором смысле я подготовил, тогда я был в это вовлечен, а потом со временем это забылось. А это настолько повлияло на сознание и настолько нашло отклик в душе, и вот он обрел радость. Было угнетение, была депрессия, был какой-то стресс там. И вот он обрел радость, и вот эта радость его, она вот живет, дышит, дышит, и он с этой радостью по жизни идет. А когда человек идет с радостью по жизни, когда он счастлив, значит, тот, кто рядом, если мы улыбнемся кому-то, значит нам улыбнуться в ответ. Если мы скажем доброе слово, ну, ну хотя отвыкли от добрых mm -hmm. слов, да. мы даже не здороваемся часто с теми, с кем встречаемся по улице. И вот мне хотелось бы, чтобы наши программы и, и российского телеканала Надежда и украинского Нади они были бы построены именно так, чтобы у людей не улыбки в том, чтобы смешно знаете, рассмешить. Для этого есть комики, для этого есть mm -hmm. э, телевидение, которое развлекательное. А вот чтобы радость жизни обрело, вот э -э -э -э, устал человек. Ну, сложностей, программа-то у вас проблема, да? Есть проблема, да? Вот есть проблема. А он в этой проблеме вдруг услышал, что есть решение этой проблемы. И это решение оказывается не надо далеко идти, можно всего лишь зайти в свою собственную комнату склониться пред Богом и открыть Ему свое сердце. Но кто-то должен рассказать, что есть этот путь. Кто-то должен обратить внимание на этот евангельский текст, где, скажем, наш Господь Иисус говорит, хочешь помолиться, тяжко на душе, зайди. И когда ты один, когда тебя не слышит, не надо тебе посредников, не надо тебе каких-то особых заведений или куда-то ехать и какие-то деньги платить, зайди, поговори с Богом. Но как это сделать. Вот для этого, я считаю, это не заменяет наши э, церковные службы, абсолютно. И это не попытка э, перенести, как некоторые думают, может быть, что перенести церковную службу. Я слышал, на Западе есть такие что, э, службы, что не выходя из, да, да, вот из, из э, автомобиля, да, большой монитор. Звук открыли окна, то есть про прогуливаясь на автомобиле в воскресенье или в субботу утром подъезжают к церкви, не выходя, парковка... Прямая хорошая, трансляция. Прямая Прящая. трансляция слушали, помолились в конце священник, сказал Аминь, и поехали. Нет. Ты неправильно разумеется. Есть людей, так? Есть вот то, что я считаю. Церковная жизнь, она должна быть... И она есть, и она будет. А то, что телевидение христианское должно предложить, оно должно предложить людям надежду. Я очень рад, что и российский канал, и украинский имеют в своем названии вот это слово «надежда». Это то, в чем сегодня человечество и каждый из нас, верующий или неверующий. Ты воцерковленный или ты только-только делаешь первые шаги в сторону Бога. Ти должен иметь надежду. Без надежды жити невозможно. Ну і ще дуже цікаве запитання. На сайті, де ми прочитали новину про те, що видана ліцензія телеканалу Надія, відвідувачі сайту залишають свої коментарі. Угу. І ось один із відвідувачів висловлює свою думку так, що телебаченням потрібно займатися професіоналом. Якщо це роблять люди, які не мають відповідної освіти, професіоналізму, то це є витрачання грошей в яму, цитую. Чи не може бути так, що от церква спробує, їй не вдасться, підуть якісь певні кошти, чи підтримують всі цю думку телеканалу, і чи не є це марне витрачання коштів? Е, я за те, щоб працювали професіонали, але професіоналами не рождаються. не рождаются. Для этого нужен навык, для этого нужен опыт. И те, кто сегодня молоды, завтра повзрослеют, и все будет хорошо. Но я против того, чтобы мы наняли светских актеров, и они нам правильно, с хорошим голосом, с правильным ударением прочитали то, что мы им закажем. Нет. Я считаю, что те, кто а, работают на христианском телевидении, должны иметь христианские убеждения, а, должны любить людей на самом деле, а не делать э, улыбку во время записи и на экране светиться этой улыбкой. Вы вот знаете, люди, которые нас смотрят, они ведь очень чуткие. И они очень скоро раскусят, если мы не искренне я очень хотел бы пожелать всем своим коллегам быть искренними, когда садимся готовить сценарий, когда становимся за камеру, когда садимся в студии и ведем беседу. Быть искренними, такими, какими желает нас видеть наш Господь Иисус. И в этой искренности мы действительно сможем помочь людям обрести настоящий смысл, тоже быть искренними и обрести настоящую радость в жизни. Ну, я думаю, это может стать таким эпитетом mm -hmm. всей нашей программы. Мы благодарим вам. Спасибо за розмогу, вам, что пригласили. Мы было так, спасибо. да, спасибо. Ну а нашим глядачам ми хочемо сказати, що нарешті у медіапросторі нашої держави з'явилася альтернатива, і тепер ми маємо змогу що дивитися, самі обиравши, можливо, це буде телеканал Надія. І ми бажаємо, щоб у вашому житті за допомогою цього медіапростору, який сьогодні такий широкий, і оцей вузької ланки телеканал Надія, який сьогодні займає, з'явилась також в вашому житті надія і проблеми, які б у вас не були. Вирішували з Божою допомогою і може ми в цьому також чимось допоможемо. Раді були з вами бачитись. Чекаємо вас до наступної зустрічі на нашій програмі. Проблема до побачення! Щасливо До насідання.